Аффирмации на 25-е лунные сутки. Я с любовью забочусь о своем теле, мыслях, эмоциях. Моя любовь к себе и одобрение отражаются в отношении людей ко мне. Я в центре жизни. Я одобряю себя и все, что вижу вокруг. Теперь я строю новую жизнь по правилам, которые полностью удовлетворяют меня. У меня нет противоборства чувств. Я создаю себе безопасность. Там, где я нахожусь, быть безопасно. Уравновешенность и душевный покой не покидают меня при всех переменах. Я признаю собственную силу. Мой дух вечно молод. Я с любовью прощаю и предаю забвению прошлое. Я люблю и одобряю себя. Мой сознательный поток уравновешен. С каждым выдохом я избавляюсь от всех ложных идей и мнимых болезней. Каждое мгновение жизни – это возможность для меня начать новую жизнь прямо здесь и сейчас. Для меня нет запретов и ограничений в радости и счастье. Каждое мгновение жизни наполнено благополучием. Я заслуживаю в жизни всего самого наилучшего. Жизнь не стоит на месте, она всегда меняется, и эти перемены благоприятны. Каждая моя мысль создает мое будущее. Я радостно иду по жизни с улыбкой и любовью в сердце. Я – само понимание. Меня любят и понимают окружающие люди. Я использую словесные коды, чтобы привлечь в свою жизнь то, что желаю. Я люблю и ценю себя и окружающих людей. Прошлое не властно надо мной, поскольку я выбираю радость и благополучие. С каждым новым вдохом я утверждаю для себя и жизни любовь. Всегда найдется время и место для того, что я задумала. Я окружена любовью, которая защищает меня.